Приветствую вас на своем канале «Симптомы лечения». Что делать, если у вас сильный мучительный кашель, от которого нет покоя ни днем, ни ночью? В этом видео вы узнаете лучшие проверенные народные методы лечения кашля и простуды. Кашель – это защитный рефлекс, который является частью иммунной системы организма. Воспаление органов дыхания на фоне простуды вызывает раздражение кашлевых рецепторов, которые расположены по всей длине респираторного тракта, начиная от носоглотки, заканчивая бронхами. Нервные импульсы от раздраженных простудой рецепторов поступают в головной мозг, который подает сигнал мышцам гортани и брюшной стенки сокращаться. В результате возникает кашель. В результате кашлевого акта из дыхательных путей выталкивается мощный поток воздуха вместе с раздражающими элементами, такими как слизь, мокрота, пыль и аллергены. В начале простудных заболеваний кашель еще сухой. Дыхательные пути раздражаются, но слизи и мокроты мало. Но пройдет несколько дней, и слизь и мокрота начинают активно выделяться. Связано это с тем, что слизь и мокрота содержат иммунные клетки, которые борются с микробами. Поэтому кашель сухой формы переходит во влажную форму. А кашель в данной ситуации помогает освобождаться от слизи и мокроты, не давая ей застаиваться и скапливаться в дыхательных путях, тем самым создавая благоприятные условия для развития бактерий. Поэтому многие народные методы направлены на то, чтобы снять воспаление, успокоить раздраженные воспалением дыхательные пути и помочь разжижению мокроты. Первое средство поможет вам снять воспаление, снизить высокую температуру, если она есть, ускорить выздоровление, а также, конечно же, облегчить кашель. Этим средством является морс из ягод брусники. Морс можно изготавливать как из свежих ягод брусники, так и замороженных. Брусничный морс содержит целую группу витаминов: витамин А, витамин С, витамин Е и группу витаминов В. Также он содержит комплекс минеральных веществ. Это железо, калий, магний, кальций, натрий, марганец и фосфор. Данные минералы необходимы организму для усиления иммунитета и ускорения выздоровления. Брусника благотворно влияет на работу кишечника, что способствует хорошему усвоению витаминов и минеральных веществ. Брусника укрепляет стенки сосудов и активизирует выработку гемоглобина, снижает образование тромбов, нормализует артериальное давление и снижает уровень сахара в крови. Кроме этого, брусника помогает снизить высокую температуру. Для приготовления морса необходимо 100-150 грамм ягод на 1 литр воды. Ягоды необходимо предварительно растолочь и смешать с теплой водой. Кипятить не нужно, чтобы сохранить все полезные свойства морса. Морсу перед употреблением необходимо настояться примерно 5-6 часов. После этого можно его пить. Следующий рецепт мне известен еще с самого раннего детства. Меня им лечила моя бабушка. Для этого она брала яйцо, отделяла желток от белка и смешивала желток с 1/4 чайной ложки соды. Затем она брала стакан молока, нагревала его, но не кипятила, добавляла туда чайную ложку масла, затем давала немножко остыть, молоко становилось теплым, примерно где-то 40 градусов. После этого она добавляла туда ложку меда и желток с содой и давала выпить. После этого требовала, чтобы я укрылся одеялом и потел. Это очень хорошо помогало. На утро чаще всего я вставал уже здоровым и без кашля. Если же простуда была очень сильной, то тогда на следующий день, утром и вечером приходилось снова повторять данную процедуру, и уже тогда болезнь точно отступала. Следующий рецепт также многим знаком с раннего детства, но при этом он остается все так же эффективен. Это черная редька с медом. Для этого берется большой или средний клубень черной редьки. Со стороны, где росла ботва, отрезается верхушка редьки примерно 2 см и аккуратно ножом вырезается сердцевина. Кожуру не снимать.
Визуально это напоминает изготовление из редьки горшочка. Толщина стенок при этом остается 1 см или с мизинец. Затем отрезается снизу хвостик. Углубление нужно заполнить медом и накрыть сверху ранее отрезанной верхушкой. Поставить редьку сверху на кружку, чтобы мед, который вберет в себя из редьки все полезные вещества, стекал через место, где был отрезан ранее хвостик. Сок начинает уже скапливаться примерно через 10 часов. Если мед весь вытек, его можно снова закладывать в редьку. Данный сок можно принимать по 2 чайных ложки после еды 3 раза в день. Все эти 3 рецепта замечательно помогают в борьбе с кашлем и простудой и проверены уже не одним поколением. Возможно, вы применяли какой-либо из этих способов. Было бы интересно узнать, какой и насколько он вам помогает. Также, если у вас есть какие-то другие рецепты, поделитесь ими. Было бы интересно также узнать об этом. На этом сегодня все. Поставьте, пожалуйста, лайк этому видео. Подписывайтесь на мой канал. Делитесь этим видео с друзьями, близкими. Будьте здоровы и до новых встреч!